Діловий світ змістовна Україна у рамках проекту діалог, який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні завітаємо до Ладижина у Вінницьку область. Інвестиції мотор прогресу. Це добре зрозуміли владижині. Згідно з дослідженнями інвестиційної привабливості та економічного розвитку регіонів, у Вінницькій області першість саме за цим містом. На одного жителя торік припадало 486 доларів вкладених коштів. За короткий час тут побудували найбільшу в Європі птахофабрику. Так швидко реалізувати проєкт вдалося завдяки підтримці міської влади. Усі дозвільні документи оформляли в найкоротший термін. Підприємство вже працює. Працює хоч і ще й не на повну потужність. Виробляють 800 тонн продукції за добу. Умови праці європейські Робітників забезпечують житлом. На даний момент працює цього 1200 чоловік. чоловік. Кінцу наступного року плануємо збільшити чисельність за 1800 чоловік. Ми своїм спеціалістам видаємо квартири, міста в общежиті видаємо власний жило фонд, Імеється строїться ще общежиття. Зараз вводиться в експлуатацію дом 200 квартир. Середня зарплатня працівника близько трьох тисяч гривень. Приємний бонус, премії, які видають продукцію. У нас преміюють, якщо людина працювала без порушень, відвідувала постійну роботу, то преміюють людину куркою, 6,5 кг курки дають. Із введенням в експлуатацію комплексу збільшилися надходження до міського бюджету, створюють і нові робочі місця. Тож молодь уже не поспішає їхати з Ладижина. Активно розвивається і сфера обслуговування. У місті постійно з'являються кафе та ресторани, відкривають великі магазини. Супермаркет, один другий будується, і ви подивіться, мені приємно. Приємно, що людей стає більше молодих в місті, що місто розвивається, живе. І ми в області вже не перший рік ладижин краще по благоустрою, по правопорядку. І я пишаюся цим. Перші місця в області міська влада обіцяє утримувати і надалі. Для цього запроваджують програми поліпшення благоустрою. І на продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з Ладижинським міським головою. Доброго дня Валерію Івановичу. Дякую, що погодились на інтерв'ю. дня, день, Дякую за приглашення. Валерію Івановичу, які ще програми реалізуються у вашому місті? В місті є надіжні і дуже мощні інвестори. І в останнє час вони пропонують нам свої програми, які направлені на улучшення соціального положення жителів міста, в том числе работников тех предприятий, собственники которых, в общем-то, и понимают, что люди могут лучше отдавать себя работе, в том случае, если им удобно жить в этом городе, если им удобно отдыхать в этом городе, если есть хорошее здравоохранение, хорошее образование для их детей, мы до 2015 года получим от компании ДТ 16 миллионов гривен. И столько же такую же сумму денег мы направим с местного бюджета. То есть за эти три года мы должны направить, и львиная доля в, этом, в этой сумме 6 миллионов гривен, будет направлена на здравоохранение, на городскую больницу. И я думаю, что это самые важные программы, которые мы должны выполнять в ближайшие годы. Чи приділяється увага екологічній ситуації, адже будівництво великих виробничих комплексів впливає на екологічну ситуацію? Якщо ви говорите про нових мощних підприємств, ви однозначно праві, але нас не може не волнувати робота прежніх підприємств, до яких ми привикли. В першу чергу – Володижинська ТЕС, тому що робота енергоблоків цього підприємства дійсно дуже багато наносить вреда окружаючій середі. Надо понимать, что город питается водой с речки Южный Бух, а именно и в эту речку падают эти вредные отходы. Поэтому я рад, что у нас сегодня с собственником и хозяином предприятий, с его командой есть взаимопонимание. И мы направляем с нашего специального фонда охраны окружающей среды. Мільйони гривень на то, щоб ремонтували електрофідральних блоків для того, щоб вряд в людей первочка здоров'я людей ми вместе могли мінімізувати. А що касається нових порядів, я повністю за них спокою у Вінницькій області нині впроваджується реформа охорони здоров'я. Як ситуація у вашому місті, та яка ваша думка з цього приводу? Надо з учора місцевих, определенных особенностей, интересов жителей того или другого города или района, принимать то хорошее, что предлагает новые реформы, и, в общем-то, оставлять то же старое, что удобно для людей. И в случае с нами, я беру конкретно город Ладыжин, благодаря позиции депутата областного совета от нашего города Николая Кучера, благодаря позиции городского совета мы не вошли в реформу, как остальные города и районы, пяти пилотных областей Украины. С чем это связано? Мы приветствуем стремление руководства Министерства здравоохранения, правительства Украины, президента, которые стремятся улучшить состояние дел со скорой помощью. Мы благодарны правительству за то, что мы получили новый ремонт-мобиль. Он современный, он на базе автомобиля Рено. Но вместе с тем мы не могли войти в эту реформу с причиной того, что мы теряли то хорошее, что у нас есть. А наша больница городская всегда занимала ведущие в хорошем смысле этого слова места в области. Мы постоянно выделяли и выделяем средства на ремонт наших стационарных отделений. И когда мы поняли, городской совет, что мы теряем стационарное отделение, это хирургия, это свой роддом, и мы могли в результате того, что войдем в, это, в эту реформу, в эту, так сказать, новую систему здравоохранения, мы могли бы получить ситуацию, когда наши роженицы поездили бы, бы за 20 километров в другие города, наши люди, которые нуждаются в хирургической помощи, также бы находились в стационарах за 20-30 километров от города. Естественно, мы с этим не могли согласиться. Чердается налагудывать конструктивный диалог с областной владой для вырешения местных вопросов? В наше руководство области, как на уровне государственной администрации так на уровне областного совета, всегда имеет желание и всегда хотели бы нам помочь. Но при этом надо четко понимать, что это желание может осуществляться только в том случае, когда достаточно денежных ресурсов для такой помощи. Ведь какую мы помощь ждем? Мы не ждем методическую помощь, мы долго работаем. Вот у нас в городе уже слаженная и долгая команда. Я, в общем-то, четвертый раз уже избран мэром города Ладыжина и благодарен жителям за доверие высокое. И мы знаем, что нам нужно делать, мы видим. Но практически мы не можем строить долгосрочные планы на развитие города по одной только причине что мы управляем теми проблемами и теми вопросами и задачами, которые перед нами ставит жизнь или ситуация, практически в ручном режиме. То есть мы не знаем, насколько успешно мы справимся с задачей выбивания со стороны дополнительных денежных средств, чтобы ликвидировать ту или другую проблему. И в этом плане я благодарен, что область всегда Сколько может, столько нам и дает эти деньги. Это вот не исключение. Мы получили дополнительно бюджету более 1 миллиона на выплату дополнительную выплату заработной платы работникам бюджетной сферы, по первую очередь учителя и медики. И вот буквально вчера я узнал, что дополнительно еще 300 тысяч нам выделено для выполнения других задач. То есть в этом плане конструктивная помощь она есть в том случае, когда Область розполагає фінансовими ресурсами для писання такої допомоги. Ви питання бюджету. Як сьогодні виконується міський бюджет? Чи вдається е, додатково залучати кошти для розвитку міста і якого бюджету очікуєте на 2013 рік? Город Водижин, я рад будем заявити, останні 8 років виконує луччі всіх, я маю виду райони і города в ЄС області бюджет. Ми постійно звідування. Року року, к тем цифрам, которые, согласно закону, которые принимает Верховная Рада с подачи Кабинета Министров, с подачи Министерства Финансов, мы эти цифры перевыполняем и довольно ощутимо и на 30%, и на 20% в этом году, потому что формула наполнение собственными доходами бюджета, она изменилась, и мы часть денег направляем в областной бюджет, но вместе с тем мы полностью в полном объеме эти деньги уже получаем назад. Я думаю, что мы занимаем одно из ведущих мест в Украине именно по основной той работе, которая возложена на органы соуправления города Ладыжина по наполнению местного бюджета. Однако это не значит, что этих денег достаточно. Ведь формула формирования местных бюджетов, она настолько как бы маленькая, настолько расчет этих бюджетов не позволяет получить ту сумму для того, чтобы решить все задачи. И мы понимаем, почему, потому что это зависит от общей экономической ситуации в стране. Валерий Иванович, вы член управления Ассоциации мест Украины. Чи сприяет деятельность Ассоциации налагоджению диалогу между местным самоуправлением и центральной властью? Ассоциации городов Украины президентом которая является Иван Иванович Куличенко, мэр Днепропетровска, она нам всем необходима, потому что независимо от того, большой это город или маленький, в общем-то проблемы самоуправления, проблемы выполнение тех задач, которые стоят перед органами соуправления, они одинаковые. И если мы имеем одинаковые проблемы и одинаковые задачи, мы, в общем-то, являемся единомышленниками. Благодаря тому, что правление и сами члены ассоциации занимают активную позицию, мы, наверное, сегодня и слышим в результате и мнения президента Украины, который говорит о том, что пришло время менять государственного управления, структуру государственного управления в стране и давать больше прав и полномочий на места органам самоуправления. Я надеюсь, и более того, я уверен, что у президента хватит воли, чтобы его слова, его стремления превратились в практические дела, и мы ощутили на себе как бы, ту полноту не только обязанности, которые есть у нас сегодня, но и возможности решать те проблемы, которые у нас есть сегодня. Другого пути нет. Если мы хотим жить, я имею в виду громады, а ведь и президент, и глава правительства являются тоже, тоже членами какой-то громады на той или другой территории, где они проживают, если мы хотим, чтобы условия... Людей, живущих в этих громадах, на їх територіях, районах, городах і в селах України, були такими же, як в Германії, в Голландії. Нам надо мати таку ж систему, повністю наповнену посмислою і першу фінансами, як в этих развитих странах. Другого путіні. Валерій Івановичу, дякую вам за змістовне інтерв'ю. Нагадаємо, це був міський голова міста Лодижин, Валерій Іванович Коломійцев. Створення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства Сполучених Штатів із міжнародного розвитку або американського уряду. На цьому випуск завершено. Дякую за увагу. На все добре.